Глаза кошки– это окно в ее душу, отражающее внутренние переживания. При встрече взгляд становится выразительным, а зрачки могут расширяться или сужаться в зависимости от эмоционального состояния. Когда питомец пристально смотрит на вас, это может означать желание наладить контакт или передать важное сообщение. Наблюдение за такими изменениями позволяет хозяину глубже понять настроение животного. Внимательный анализ глаз и их реакций во время общения с вами может выявить как интерес, так и скрытую тревогу,